то ли у нас, то ли за границей жили-были царь с царицей. Было все у тех царей, только не было детей. Долго-долго они ждали, уж надежду потеряли. Наконец, однажды в ночь родилась Аврора, дочь. Лучезарная девчонка, в мире нет милей ребенка, ведь Аврора, как заря, озарила жизнь царя. Царь велел на именины, на воскресные крестины пригласить всех добрых фей, ее крестных матерей. Под эскортом конной стражи прибывали экипажи. Привезла красу полей троица цветочных фей. И родителям веночки в честь новорожденной дочки подарила в вешний день там лиловая сирень. Так, вплетая с алой розой всем венки мечты и грезы, с белой лилией они в душах всех зажгли огни. Вслед другие шли три феи, чувств, мечтаний чародеи, без которых жизни нет с той поры, как создан свет. С верою святой, как прежде, вместе добрая надежда и волнующая кровь, фея — вечная любовь. Во дворце для фей чудесных стол накрыли шестиместный и преподнесли сюрприз — царский золотой сервиз. В царстве том за перевалом злая ведьма проживала. Про нее монарх забыл и в свой список не включил. Но об этом в башне темной донесли колдуньи злобной. Ведьма, услыхав, навзрыд разрыдалась от обид, чуть не лопнула от злости, что не пригласили в гости. Ждет, что прибыл, наконец, с приглашением гонец. Не дождавшись извинения, гостья так, без приглашения, месть в душе ее росла, во дворец сама пришла. И разгневанная в жаре обратилась к государю. «Помня о счастливом дне, вы забыли обо мне!» Чтоб непрошенная гостья унесла пораньше кости, царь велел унять раздор, ведьме тоже дать прибор. Золотой посуды ведьме не хватило на обеде. Дать пришлось, какой позор, лишь серебряный прибор. Ведьме мысль мелькнула злая. «Здесь меня все оскорбляют, хоть я в магии своей посильнее добрых фей. Венценосные невежи, знайте, я крепка, как прежде. Погодите, отплачу, вас манерам научу!» Наконец, момент желанный, всеми очень долгожданный и торжественный настал. Каждый свой подарок дал.
роза алая дарила. Я даю Авроре милой радость первых вешних грез, красоту и свежесть роз. Белой лилии подарок драгоценен, светел, ярок. С белизной румяный цвет крестнице на много лет. Я ж дарю тебе, Аврора, доброту и ясность взора. Говорю так в этот день я, лиловая сирень. Молвила святая Вера: будь, Аврора, милой, верной, верь лишь в торжество мечты и душевной красоты. Молвит добрая надежда: я всего желаю прежде не теряться никогда, ведь надежда есть всегда. Сладость грез дала надежда, а науку страсти нежной, что волнует в сердце кровь, дарит вечная любовь. Только очередь настала для последней гостьи бала. Ведьма черная гроза крошке крикнула, грозя: знай, 16-й весною ты уколешься иглою и на празднике своем вдруг заснешь ты вечным сном. Вздрогнув, все перепугались в золоченном тронном зале, когда едкий дым уплыл, злобной ведьмы след простыл. А Аврора, как водилась, подрастала и училась, и к 16 годам расцвела назло врагам. И ко дню ее рождения, получивши приглашение, кавалеры разных стран переплыли океан. Принял в конкурсе участие и решил добиться счастья принц по имени Рассвет, зарубежный домосед. Оказалось, на турнире лучше всех он в целом мире. Люб принцессе принц таков больше всех из женихов. Да к тому же принц пригожий полюбил принцессу тоже. Был в конце турнира бал, в ярких масках карнавал. Вдруг во время карнавала в маске тень проковыляла. Кто цветочницу прислал, чтоб букет доставить в зал? И Аврора, не заметив шпильку в праздничном букете, приняла букет цветов, палец шпилькой уколов. Феи добрые вскочили и принцессу окружили. Тут цветочница взяла маску да и сорвала. А под маской оказалась ведьма подлая скрывалась. Ну, как? Вспомнили сейчас? Наконец настал мой час! Я грозила не для виду, не забыла я обиду. Чтобы отомстить царю, я Авроре сон дарю. Как 16 лет пробила, зал весь дымом застелила, а принцесса на балу спит на мраморном полу. Эй, на помощь!
феи в горе бросились бегом к Авроре. Но ни холод, ни тепло, ничего не помогло. Злая ведьма отомстила, в плен принцессу захватила с царской свитою большой и собачкой дорогой. Горем больше всех сраженный горевал жених влюбленный. Где ж тот лик, что сердцу мил? У сирени принц спросил. Позади густого леса в замке спрятана принцесса. Средь колючек и болот ведьма в замке том живет. Феи принцу для подсказок подарили книгу сказок. Из волшебной книги сей мог он вызвать добрых фей. Доскакал уж принц до леса, не видать следов принцессы. Призадумался жених. Может, нет ее в живых? В книге принц нашел подсказку про святую Веру сказку. Феи Веры светлый лик разогнал сомненья вмиг. Разуверившись в победе, зря ты, принц, вперед не едешь. Цель почти уже видна, ведь принцесса в замке сна. Прибыв спешно, как и прежде, фея Добрая Надежда указала верный путь и сказала: «Смелым будь!» Тогда ведьма применила колдовскую злую силу, чтоб юнца могла она погубить у замка сна. Ведьма трижды покрутилась и мгновенно превратилась, чтобы победить в бою семиглавую змею. Вечная любовь взбодрила, фея принца вдохновила. Ты что хочешь назови, но сильнее нет любви. Мы сразимся с лютой, злою семиглавою змеёю. Шестеро нас, добрых фей, а с тобою семь мечей. Семь голов у дьяволицы, шесть на фей, одна на принца. Каждый срубит наяву у змеи одну главу. Вместе можем одолеть мы все заклятья злобной ведьмы. И смогли. В конце концов отрубили семь голов. Видит принц в палате дальней, в замке, ложе в темной спальне. И на мрачном ложе том спит Аврора вечным сном. Все вокруг казалось смертным пред красой ее померкнув. На колени отрок встал и ее поцеловал. И принцесса вдруг очнулась. Наконец-то я проснулась, светлым днем озарена. Я воспряла ото сна. Ты нашел меня, любимый, мой жених, рассвет мой милый. Царь с царицей, встретив дочь, всю печаль прогнали прочь. Во дворец из-за границы съехались родные принца. Свадьба превратилась в бал, ярких масок карнавал. И узнав, на свадьбу сразу прибыли герои сказок. Серый волк всех зазывал с красной шапочкой на бал. Заглянула Белоснежка и семь гномов с ней, конечно. Добрых
фей встречал в дверях верный друг, кот в сапогах. Золушка, хоть и спешила, туфельку не обронила. И на весь огромный мир начался веселый пир. Братья Гримм на свадьбе были, сказки всем гостям дарили. В шляпе плюшевой с пером добрый сказочник Перо за героев поднял кружку. А еще на свадьбе Пушкин с ними был, мед пиво пил. Я усы лишь обмочил.